Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдат, подарили вы планете великий май, победный май. Еще тогда нас не было на свете, когда военный буря огневой судьбу решая будущих столетий, вы бой вели, священный бой. Еще тогда нас не было на свете, когда с победой вы домой пришли. Солдаты мали, слава вам навеки, от всей земли, от всей земли. Благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство, за весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Родина, касаясь трех великих океанов, она лежит, раскинув города, покрыта сеткой меридианов, непобедима, широка, горда. Но в час, когда последняя граната уже занесена в твоей руке, и в краткий миг припомнить разом надо все, что у нас осталось вдалеке. Ты вспоминаешь не страну большую, какую ты изъездил и узнал, ты вспоминаешь родину такую, какой ее ты в детстве повидал. Клочок земли, припавший к трем березам, далекую дорогу за леском, речонку со скрипучим перевозом, песчаный берег с низким ивняком. Вот где нам посчастливилось родиться, где на всю жизнь до смерти мы нашли ту горсть земли, которая годится, чтоб видеть в ней приметы всей земли. Да, можно выжить в зной, в грозу, в морозы. Да, можно голодать и холодать, идти на смерть, но эти три березы при жизни никому нельзя отдать. Не забывайте о солдатах, вступившихся за честь страны. Не забывайте свои снаряды и будьте памяти верны. Не забывайте о солдатах, что бились из последних сил, в бинтах стонали в медсамбатах и так надеялись на мир. Но вновь солдат с больничной койки вставал и шел на честный бой. Не за награды был он стойким, за край сражался свой родной. Не забывайте о солдатах, тот миг, когда он погибал, не похоронки скорбной датой молчание минутой стал. Исаченко Варвара, 2 А-класс, Агния Львовна Барто, партизанки Таня. Избивали фашисты и мучили, выводили босой на мороз. Были руки веревками скручены. 5 часов продолжался допрос. На лице твоем шрамы и ссадины, на молчанье ответа врагу. Деревянный помост с перекладиной, ты босая стоишь на снегу. Нет, не плачут седые колхозники, утирая руками глаза. Это просто с мороза на воздухе стариков прошибает слеза. Юный голос звучит над пожарищем, над молчанием морозного дня. Умирать мне не страшно, товарищи, мой народ отомстит за меня. Юный голос звучит над пожарищем, умирать мне не страшно, товарищи. Я не видел войну, я не знаю, как там жили те, кто тот страх не спал по ночам, боясь, что во сне бомбить начнет враг, превратив все вокруг в обгорелый овраг. Я не видел, как гибли десятки людей, кто от пуль, кто от вида жестоких смертей, кто от голода, кто от потери надежды. Жизнь закончив свою в комьях рваной одежды. И навряд ли смогу до конца я понять, как тяжело пережившим войну вспоминать, когда папы и деды без стеснения льют слезы, к обелискам кладя воздейки и розы. Их поймет только тот, кто сам ад пережил, только тот, кто родных на войне сохранил, кто товарища друга в бою потерял, кто остался
ни с чем, но страну отстоял. День Победы. Мы встречаем День Победы. Он идет в цветах, знаменах. Всех героев мы сегодня называем по именам. Знаем мы, совсем непросто. Он пришел к нам День Победы. Этот день завоевали наши папы, наши деды. И поэтому сегодня ордена они надели. Мы идем на праздник с ними. Песню звонкую запели. Эту песню посвящаем нашим папам, нашим дедам, нашей родине любимой. Слава, слава в День Победы! Пусть небо будет голубым, пусть в небе не клубится дым, пусть пушки грозные молчат и пулеметы не строчат. Чтоб жили люди города, мир нужен на земле всегда. Нужен мир тебе и мне, и всем на свете детям. И должен мирно быть рассвет, который завтра встретим. Нам нужен мир, трава в росе, улыбчатое детство. Нам нужен мир, прекрасный мир, полученный в наследство. Нам нужно бегать, прыгать, петь и говорить друг с другом. Говорить о чем угодно говорить, об играх и забавах, о мотоциклах, о кино и о ковбоях бравых. Кому мешал вот этот мир с цветами на пушке? Кто в этот мир, в чудесный мир прицелился из пушки? Я буду рад, все мы будем рады, когда исчезнут на земле все пули и снаряды. Постарела мать за 20 лет, а растеется и внука нет. Но она продолжает ждать, потому что вера, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их в то дальнее село, мальчиков без усых не пришло. Раз в село прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал. Кто познал эту войну, и кто не знал. Перед горькой памятью людской развивалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг и пронесся материнский крик. «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой. Встала мать прикрыть его собой. Но сквозь все боялась, вдруг он упадет. Но сквозь годы мчался сын вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили, «да беги!» Казус сменился, сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. И опять в атаку он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. Дома все и чудилось кино. Все ждала. Вот-вот, сейчас в окно, посреди тревожной тишины, постучится сын ее с войны. На поляне от лагеря близко, где бабулик все лето цветет. До горов глядятся прилиска, пехотинец, матрос и пилот. Отпечаток счастливого детства, сохранившийся до лица солдат. Но уже никуда ему деться от военной суровости дат. И в таком же зеленом июле нам сказал пожилой старшина. Забрала их веселых и юных, а домой не вернула война. На рассвете, прижав автоматы, шли солдаты на штурм высоты, настоящим наших вожатых мы к ногам положили цветы. Причина человека.
Гудит сирена, надрываясь, врезаясь в сжатые сердца. Все люди в страхе ожидают начала страшного конца. На небе облако не видно, и солнце греет всех теплом. Ничто беды не предвещает, но люди мрачные кругом. Пришла война, пришла без стука, неся лишь ненависть и боль. Но всем живым она, наука, играя в жизни свою роль. Как нужно жить? К чему стремиться? Чтоб мирная жизнь всегда была, чтоб крови не могла напиться та, что жизнь многих забрала. Пришла война из ниоткуда, как в октябре нежданный снег. Война не фокус и не чудо, ей есть причина, человек. И алчность, ненависть, гордыня, ее творят порой со зла. Давайте жить друг с другом в мире, чтоб мирная жизнь всегда была. За рекой на пригорке дуб могучий стоит. Он солдатской кровью был когда-то полит. Он стоит, он все помнит, как гремела война. Помнит дуб, как под корни бьет взрывная волна. Как он кроны могучий ветви вниз опустил. Помнит дуб этот случай, когда не было сил. Но солдат из Сибири был на той высоте. Немцы били, как тили, дуб хранит пули те. Не позволил солдату дуб могучий свалить. Ценой жизнью когда-то смог он Русь сохранить. Дуб остался на горке, где поныне стоит. А под дубом могучим русский парень видит. Строго дуб охраняет парня русского сор. И лишь кровь склоняет, словно плачет о нем. Дружба всем нужна, ей важнее всего на свете, на земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети, там, где пушки не гремят, или солнце ярко светит, нужен мир для всех людей, нужен мир на всей планете, пусть пулеметы не строчат и пушки грозные молчат. Пусть в небе не клубится дым, пусть небо будет голубым, пусть бомболозы по нему не пролетают никому, не кинут люди, города, мир нужен на земле всегда. На фотографии в газете. На фотографии в газете четко изображены бойцы, еще почти что дети, герои мировой войны. Они снимались перед боем, в обнимку четверо лба, и было небо голубое, была зеленая трава. Никто не знает их фамилий, о них ни песен нет, ни книг. Здесь чей-то сын, и чей-то милый, и чей-то первый ученик. Они легли на поле боя, жить начинавшие едва, и было небо голубое, была зеленая трава. Забыть тот горький год не близкий, мы никогда не смогли, во всей России они близки, как души рвутся из земли. Они прикрыли жизнь собою, жить начинавшие едва, что было небо голубое, была зеленая трава. Крестович Евгений, 2 А класс, Самуил Яковлевич Маршак, мне имя. Мне рассказывал смоленский паренек, в нашей школе деревенской шел урок. Проходили мы частицы, не и не, а в селе стояли фрицы в эти дни. Обобрали наши школы и дома, наша школа стала голой, как тюрьма. Из ворот избы соседской угловой к нам в окно глядел немецкий часовой и сказал: учитель,
Фразу дайте мне, чтобы в ней встречались сразу «не» и «не». Мы взглянули на солдата у ворот и сказали: «От расплаты ни один фашист проклятый не уйдет!» Девчушка, извечный избе, не плачь, не плачь, сама не доедала, полсухаря оставила тебе. Снаряды прилетали и взрывались, смешалась с кровью черная земля. Была семья, был дом, теперь остались совсем одни на свете ты и я. А за деревней рощица дымилась, прожжена чудовищным огнем, и смерть вокруг летала злой птицы. Бедой нежданной приходила в дом. Ты слышишь, Миш, я сильная, не плачу. Мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячу, за то, что наши сосенки горят. Но в тишине свистели пули звонко. Зловещий отблеск полыхнул в окне. И выбежала из дому девчонка. Ой, Мишка, Мишка, как же страшно мне! Молчание ни голоса не слышно. Победу нынче празднует страна. А сколько их, девчонок и мальчишек, осиротила подлая война. Шрапнелью мысли разбежались, когда сказали нам «война». Мы не готовились, не ждали, как снег на голову орал. Безусых мальчиков в шеренге, все добровольцы, как один. В военкоматах врали смело, вдруг стали взрослыми они. Их путь на фронт слезами вымыт, рыдали матери им вслед. У каждой сердце разрывалось, вернется сын ее или нет. А эти храбрые мальчишки, простые наши пацаны, собой дзоты закрывали, на танки шли из-под земли, уничтожали эшелоны, в разведку шли и смело в бой. И каждый знал и твердо верил, победа будет любой ценой. И пусть не все домой вернулись, они герои, как один. Давайте вспомним их, ребята, во имя мира на земле. Почему, дедуя, у тебя слеза? Почему, дедуя, прячешь ты глаза? Кто тебя обидел? Можно сказать, за тебя я буду драться, воевать. Внучок, ты мой милый. Нет, не плачу я, вспоминаю о былых боях. Когда был я молод, родину любил, и врагов подрядок под Москвой бил. Там дуде военных много поигло. Вспоминать об этом сердцу тяжело. И в победу в мае встретили не все. Там я осталась будильная Россия. Так зови, мой внучек, и войны не знай. Каждый год с победой пусть приходит май. Улыбайся солнцу, весело играй. Поступая с нами, ты не забывай. Среди сугробов и воронок. Самуил Яковлевич Маршак. Среди сугробов и воронок в селе разрушенном дотла стоит зажмурившийся ребенок, последний гражданин села. Испуганный котенок белый, обломок печки и трубы, и это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит белоголовый Петя и плачет, как старик без слез. 3 года прожил он на свете, а что узнал и перенес. При нем избу его спалили, угнали маму со двора. И наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не выпускай, боец, винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь, пролитую в поповке, и за ребенка на снегу.
Константин Симонов, товарищ, след за врагом, пять дней за пятью пять. Мы по пятам назад пошли опять. На пятый день под яростным огнем упал товарищ к западу лицом. Как шел вперед, так умер на бегу, так и упал, и замер на снегу. Так широко он руки разбросал, как будто разом всю страну обнял. Мать будет плакать, много горьких дней. Победу сына не воротит ей, но сыну было, пусть узнает мать. Лицом на запад легче умирать. На фотографии в газете нечетко изображены бойцы, еще почти что дети, герои мировой войны. Они снимались перед боем. В обнимку четверо у рва, и было небо голубое, была зеленая трава. Никто не знает их фамилий, о них ни песен нет, ни книг. Здесь чей-то сын, и чей-то милый, и чей-то первый ученик. Они легли на поле боя, жизнь начинавшую едва. И было небо голубое, была зеленая трава. Забыть тот горький год не близкий, мы никогда бы не смогли. По всей России обелиски, как рвутся души из земли. Они прикрыли жизнь с собою, жить начинавшую едва. Чтоб было небо голубое, была зеленая трава.